ладошки, а в уютной спаленке на кроватке маленькой укрывалась алым теплым одеялом и в подушке пуховой утопала головой. Тили-тили-тили-бом, был у кошки новый дом. Ставеньки резные, окна расписные, а кругом широкий двор, с 4 сторон забор. Против дома у ворот жил в сторожке старый кот. Век он в дворниках служил, дом хозяйский сторожил, подметал дорожки перед домом кошки. У ворот стоял с метлой, посторонних гнал долой. Вот пришли к богатой тетке 2 племянника-сиротки, постучались под окном, чтобы их пустили в дом. Тетя Гоша, загляни в окошко, есть котята. Ты живешь богато, обогрена кошка, покорми немножко. Кто там стучится у ворот? Мы кошкины племянники. Вот я вам дам на пряники. Скажи ты
хозяйке надо отдохнуть. Какой чудесный был прием. Какой чудесный кошкин дом. Прощаюсь, до свидания. Спасибо за компанию. Хозяйка и Василий, усатый старый кот, не скоро проводили соседей до ворот. Словечко за словечком, и снова разговор, а дома перед печкой огонь прожег ковер.